Добро пожаловать в Paradise Inc. Мы гордимся тем, что представляем наш новейший продукт. Может вызвать внезапное желание ездить на работу верхом на слоне. Случайная тяга к солнечному свету 24/7, даже ночью. Спонтанное желание поселиться в хижине из глины, но с Wi-Fi. Возможность нападения невидимых сафари животных. Неожиданная одержимость верблюжьим транспортом. Внезапная необходимость красить все в яркие цвета сафари-лоджа. Временный навык – находить сокровища под каждым баобабом. Крайняя склонность давать каждому насекомому личное имя. Summer 05. Summer 5, now it'll be, was the night.